Сегодня коснемся темы о материи и энергии. Мудрецы говорят, что все в мироздании есть энергия. Что это означает? Мы живем в материальном мире, нас окружают материальные предметы, которые можно пощупать руками. Материя — это тоже энергия? Материя и энергия. Какая между ними взаимосвязь? Действительно, все есть энергия. И материя тоже есть энергия. В некотором роде это более плотная вибрация энергии. Означает это то, что так или иначе, все, что мы можем потрогать, это с научной точки зрения плотно подогнанные друг к другу атомы. С точки зрения же эзотерики, это все есть энергетическая субстанция более плотного порядка. Таким образом, энергия есть материя, материя есть энергия. И да, мы живем в материальном мире, и нас окружают материальные предметы. Но, как я уже сказал, это и есть энергия, просто более плотного порядка. Ну, мудрецы правы, все есть энергия. Если мы рассмотрим энергию эфира, то она очень разряженная. Энергия тела человека более плотная. Плотная настолько, что ее можно увидеть и потрогать. Но энергия гранита еще более плотная, чем энергия тела человека. Поэтому здесь все абсолютно можно рассматривать как более плотные или менее плотные субстанции энергии. Человек живет в материальном мире, но является ли он только лишь физическим телом? Человек является психофизикой. Физическая его часть является плотной, психическая или психоэмоциональная часть является непроявленной, но принадлежащей человеку. И она невидима, ее невозможно потрогать. Человек, по сути своей, это связь трех элементов. Это дух, тело и душа. Тело является само по себе проявлением материальной вселенной и напрямую контактирует с ней. Дух же контактирует с миром духов, а душа является более высокой сущностью. Что такое энергообмен в глобальном плане? Как происходит энергообмен человека с окружающим миром, с мирозданием? Энергообмен, он всегда присутствует и в глобальном, и не в глобальном планах. Потому что человек так или иначе обменивается энергией и с планетой, и с другими людьми, и со Вселенной. В одном плане это может происходить словесно, материально и денежно, в другом плане мыслительно. Энергообмен происходит постоянно. Даже наши мысли являются энергообменом. Человек все время излучает свое настроение, излучает свои мысли. Иногда они так громко внутри формируются, что другому человеку, более чувствительному, их слышно. Да, все зависит от того, насколько мы чувствительны. Если есть люди, которые буквально считывают наши мысли, это только их чувствительность. Когда особенно люди друг с другом общаются, смотрят глаза в глаза, это очень сильный энергообмен. Иногда бывает так, что в определенном состоянии один человек может чувствовать, знать, слышать то, что происходит с другим человеком на расстоянии. И на самом деле у человека нет границы. Есть плотное тело, которое имеет какие-то контуры, но за пределами человека есть та его часть, которая границ не имеет. Мы живем в бесконечности. Благотворительность — это тоже энергообмен? Благотворительность – это тогда, когда человек через какие-то действия осуществляет благо другим людям. И это очень сильный, очень высокий энергообмен человека. Здесь не обязательно
подсчитывать, какую сумму или какими-то другими способами человек сделал благотворительность. Просто от души. Так мы и говорим, от души. А у души очень высокий уровень энергетики. Поэтому благотворительность – это неотъемлемая часть человечества или человечности. Можно ли человеку прожить без обмена энергией в общении, в коммуникациях? Прожить без энергообмена в любом случае не получится. Человек постоянно находится в этом потоке, в этом цикле, в энергообмене. Общение самое простое. Любые коммуникации – это и есть энергообмен. Даже если человек находится в закрытой камере, он мыслит, он внутри себя рассуждает, он проживает свою жизнь даже в очень замкнутом пространстве. И это он тоже отдает энергию. Ну, а что получает? Большой вопрос. Но тем не менее, всегда каждый, что излучает, то и получает. Вопрос об энергетическом вампиризме. Что скрывается под этим понятием? Каковы причины этого явления? Энергетический вампиризм разделяется на два вида – сознательный и бессознательный. Но оба имеют один корень. Человека, из которого пьют энергию, его провоцируют на определенные, чаще всего негативный выход энергии, на конфликт. Это могут делать иногда близкие люди, иногда совершенно незнакомые. И под этим понятием скрывается самое простое – это забор энергии без обмена. И по законам мироздания, по законам Вселенной, такому человеку воздается троекратно. Ну, обычно вампиризм возникает у тех людей, у которых не хватает энергии. Или им нужен какой-то определенный вид энергии. Ну, например, кто-то не может обходиться без чьего-то раздражения. И он начинает что-то делать, другой человек раздражается, излучает энергию раздражения, и тому, кто спровоцировал, вот именно эта часть вибрации и нужна. То есть любая деструктивная эмоция, так же как и любая высокочастотная эмоция, имеет свою вибрацию. И вампиры берут ту энергию, в которой они нуждаются. Кто-то в низкочастотной. Ну, а по поводу высокочастотной энергии здесь, наверное, нет вампиризма. Здесь просто идет друг другу, мы даем поддержку. Как человек может повысить свой уровень энергии? Повысить уровень энергии каждый человек может по-разному, в зависимости от того, какой уровень вибрации для него является привычным. Кому-то это нужно просто погулять по природе, кому-то нужно принять ванну, кто-то может заняться йогой, а кто-то очень высокими духовными медитативными практиками. Все зависит от того, на каком уровне энергообмена находится человек. Повысить уровень энергии можно многими способами. Один из, на мой взгляд, самых эффективных – это уход в горы. Не с рюкзаком, а именно вот просто как на прогулку. Потому что горы являются сами по себе достаточно высоким концентратором энергии, и на вершинах гор, даже не самых высоких, концентрируется серьезный энергетический выход. Таким образом, мы можем обмениваться с горами и повысить свой уровень. Также повышению уровня энергии способствует молчание. То есть мы не растрачиваем свои силы, свою энергию впустую на разговоры, а копим ее как бы внутри себя за счет внутренней работы, за счет молчания. В канун Нового года можно упомянуть об энергиях, в которых предстоит жить и развиваться в 2023 году. Это будут, конечно, энергии обновления планетарного масштаба. Кому-то они покажутся ужасающими, кто-то их воспримет как перемены к лучшему. Как бы то ни было, но переменам быть, и это тоже энергии. Планеты посылают на Землю энергии, которые ведут к переменам во всех аспектах. Многое будет необратимо, многое эпохально,
Но рождение нового всегда приходит в энергиях преобразования. Нужно избавиться от старого, от старых вибраций, от старых энергий и синхронизироваться с более высокими потоками. Задача каждого человека — чувствовать внутри себя те самые энергии, их повышать и выходить на путь созидания, на путь Творца. И это очень мощные энергии. Все так.